меня видят? Нет. Тяжело, обними, заебал. Ну если что, меня увидишь, это, не стрелять. Они могут сами себя взорвать. Даже если его убили, он лежит, чекут смык и все. Понял, принял. Живая? Да? Наши далеко ушли? Нет, вон зеленые сидят. Товарищи, игроки, пожалуйста, проверьте соседки. Либо отпустите волну. Живой? Парень, смотри, трава с росой. Тебе понравится? Давай. Это крапива, братуха. 2 часа спустя. Чуть позже. Я ебал это Чикаго, короче. А мне уже этот мир абсолютно понятен, и я здесь ищу только одного, блядь, покоя, умиротворения и вот этой гармонии от слияния с бесконечным вечным. Справа на 2 метров 50-70 максимум. 2, правильно, блядь. А на 9 уже противник, если что. Это белый? А? По-моему, нет. Точно не белый. Вены есть?
Это свой. Толкай, пацанов, толкай быстрее! Аут! Ай, блядь! Аут! Вот там пистолет был. Ты меня увидишь, это, не стреляй. А? Сейчас. Пацаны, у нас тут это, движ. Повтори. Иди сюда в крапиву, тут ты можешь работать. По чистому совпадению. Сейчас попытаюсь. Алейкум салам, брат. Нормально, брат. Сам как брат. На 9 уже. Народ одного забрал, он там дальше будет. Чуть позже Они среди этих. Нет, вот они там вперед. Я по одному стрелял, но он тебя не вышел. Вот прямо от на 12. Слышу, а не вижу. А еще справа. На час. Вижу одного. Ай, бля. Ага. Там еще один. Они сами не видят. Они тебя не видят. Ты сможешь за это учет работать? Огранник. Все, нас спалили, бля. Стас, гранатомет отработает. Блять. А, это за тобой. Да? А? Да. Я надеюсь, камера это сняла. Я уже думал, мы сдохли. Я сейчас левее чуть-чуть зайду. Первое предупреждение.
готово. Коль, что, двигаемся дальше? Или сидим пока? Давай, Ой, спасибо большое. давай я сейчас буду шуметь, поджимать, а вы стреляйте в них. А я думал, у них иммунитет на гранаты.